Друзья, я всех приветствую. Я благодарю Надежду за возможность выступить в прямом эфире перед нашими партнерами, амбассадорами, перед новичками на портале Академии «Успех вместе». Я Тимакова Татьяна, мне 58 лет, неработающий пенсионер, живу в городе Кемерово. В Академию я пришла на продукт, потому что у меня были большие проблемы со здоровьем. Там болела у меня спина после травмы, там грыжи, протрузии, сколиоз, болели суставы также. Вот. И когда я начала принимать продукт клеточного питания и выполнять рекомендации нашего наставника Андрея Артуровича Шаура, профессора Мустафаева, у меня постепенно прошли боли в спине. То есть я стала полноценным здоровым человеком. Живу сейчас очень счастлива, потому что у меня нету болей, нету скованности, то, как раньше было. И сейчас я не являюсь уже обузой для своих родственников. Также получила хорошие результаты. Да, выполняя рекомендации, я стала делать зарядку на постоянной основе, пить воду. У меня прошли, как я сказала, боли в спине, в суставах. Суставы сейчас не скрипят. Вот. Также нормализовалось давление, стабильно 120/80. Нормализовался сон, работа желудочно-кишечного тракта. Раньше для меня это была такая большая проблема сходить в туалет. Сейчас все четко, как по часам. Нормализовались гормоны щитовидной железы. Я уже больше года не принимаю гормональные препараты. Также прошли симптомы климакса. Кто женщины в этом возрасте не знают, что это такое. Также я не болею теперь простудными заболеваниями. Прошла изжога. То есть сейчас у меня все прекрасно. Также мама моя принимает наши продукты. Ей 89 лет. И что интересно, у нее стали чернеть волосы на голове. И приступы стенокардии у нее стали очень редкие. То есть раньше, если мы вызывали чуть ли не каждую неделю скорую, то сейчас это вообще уже забыли, когда это было. И еще мы принимаем продукты новых технологий Success Siberia. Также у меня и по этому продукту есть результат. У меня прошли боли в правом подреберье. После операции, у меня в 2017 году была операция, боли как бы сохранялись все это время. Также гидровитин я использую вместо косметических средств, наношу на лицо. Кожа стала бархатистая, нежная, как бы, можно сказать, даже ухоженная, посвежевшая. Вот, да, вот такие вот у нас результаты. Здорово. Ну а по поводу академии, я знаю, что вы сначала не ходили в академию, да? Ну да, так как я пришла на продукт, то в академию я зашла несколько раз, мне это все не понравилось, я даже и разбираться не стала. Ну и как бы и не ходила, продукт просто принимала и все. Но потом как бы перестала работать, оставила свою работу, ну и стала заглядывать, что же там такое в академии. Оказывается, здесь люди еще и зарабатывают, кроме того, что восстанавливают свое здоровье. Ну, я и заинтересовалась. Сейчас я уже хожу на постоянной основе, как на работу, можно сказать, как на праздник, да, получая знания от нашего наставника Андрея Артуровича Шаура в области мышления, семейным отношениям, благодарности, благотворительности, правильному питанию, здоровому образу жизни. Также я научилась работать в соцсетях. Раньше у меня был только WhatsApp и Одноклассники. Сейчас у меня есть все соцсети. Я научилась делать посты,
записывать ролики, проводить прямые эфиры, научилась коммуницировать. Также у меня поменялось окружение. Сейчас мы уже общаемся только с единомышленниками, с более позитивными людьми. Вот так. Такие Хорошо. вот у меня А результаты. сколько денег вы заплатили за обучение? Нисколько. Но это все на благотворительной основе. Франшиза, которую я получила, вот Академия «Успех вместе», нисколько не заплатила. То есть вас И также, Ага. да, также образование, которое мы здесь получаем, тоже мы нисколько не платим. Все на благотворительной основе. И вот теперь все это вам позволяет деньги зарабатывать, да? Вы ничего в интернете не понимали, но теперь уже начали и зарабатывать. Да, да, Круто. да. Вообще. Ну, небольшие деньги, но уже стала зарабатывать, да? Нет, ну если Я вы пришли на спокойно. здоровье и только-только начали ходить в академию, то, конечно, сразу миллионером не станешь. А Да, скажите, вот конечно. нашим новичкам, которые сегодня, может быть, кто-то верит, кто-то боится, что у него не получится. Вот вы же тоже пришли с нуля, получается. Что вы можете им сказать? Ну, что я хочу сказать новичкам? Чтобы они разобрались, во-первых, приняли решение, что они хотят от этой жизни, ходить на презентации, на тренинги, обучаться, развиваться. Мгм. То есть академия это наш родной дом, да, где все меняется, все улучшается. Да, и выполнять рекомендации, которые нам дают. Супер, супер, Татьяна. Вот все вам тут пишут, что вы хорошо выглядите, что вы умничка, что прям Спасибо. вообще все благодарят за вашу историю. Но я, конечно же, тоже благодарю за то, что поделились. Первый раз сегодня Татьяна у нас волновалась, но на самом деле вы молодец. И вот так вот обычные девчонки и мальчишки разных возрастов меняют свою жизнь. Мы вам желаем здоровья как минимум на 150 лет, желаем успехов, процветания и огромного количества людей, которым вы поможете и своей историей, и историями уже других людей. До скорых встреч! Благодарю.